Как шандарахнуло, стекла все в квартиру полетели. Надеюсь, не зацепило, потому что мы далеко от окна были. А так все стекла, все внутрь, в дом. Соседние квартиры вообще наклонились, сказали, что вообще могут завалиться. Не знаю, что теперь делать все равно жить невозможно, там же все повыбито, ни воды нету, ни газа нету, все подключали. Там пробиты стоят ну, воды, все течет по стенкам по трехкомнатной квартире. Поэтому как, как жить? Если ни окон, ничего нет, как жить? А она двигается зима, все-таки. Вот и ждем, пока, сказали, когда пожарные закончат работу, можно подойти хоть документы забрать. Может, ничего, вот так в чем были, там мы выскочили. Потому что сразу же начало там и течь, и гореть, и все. Машину давайте сюда! Дуже бахнуло, ж голова досить пор порбовить, Ну, таблетку дали. Да, Це ціле, слава Богу, ціле. Двері входні тільки там, що то не закривається, не змогла закрити, як уходила. Такі металеві двері і не могла їх закрити. Боросили квартиру та й побігли сюди. Все хорошо будет, все. Сейчас шум с головы уйдет, все нормально будет. Руку почините, не переживайте, все хорошо. Все, посидите. Я была в квартире, на кухне. Потом слышу сильный взрыв и пыль. Сильная пыль пошла, и все окна распахнулись. И через некоторое время еще раз взрыв потом еще раз. И, в общем, я насчитала шесть раз. И я сразу выскочила, схватила, ничего, только вот документы взяла и выбежала. И вышла сюда, и тут ребята, МЧСники кричат, что сейчас снова будет ракета. И мы в подвал, в бомбоубежище спустились. Потом снова взрыв был. Вот это они воюют с нами. С нами воюют. Тут же ничего нету. Никаких ни военных, ни военных машин у нас не было. Кто его знает? Ну вот скидают просто так. И уничтожают наши дома. Мы ремонтируем, а они разбивают.